Всем привет! Сегодня пеку многим известный шведский миндальный торт. Все компоненты торта, в том числе и крем, не содержат глютен. Торт на основе измельченных миндальных орехов. Готовится он просто, а по вкусу просто изумительный. Попробуйте приготовить вместе со мной и в этом убедиться. Для рецепта мне понадобится 150 грамм белков, белки комнатной температуры. Добавляю щепотку соли. Белки взбиваю в пышную пену. Добавляю 100 грамм сахара. Сахар измельчила в пудру. Белковую массу взбивала до устойчивых пиков. Добавляю 190 грамм измельченных миндальных орехов. Пару капель миндальной эссенции. Все аккуратно вымешиваю с помощью силиконовой лопатки. Для приготовления этого торта я рекомендую использовать именно молотые миндальные орехи. Корж получается намного вкуснее, чем если использовать уже готовую миндальную муку. Корж буду выпекать в заранее разогретой духовке на 170 градусов. Форма диаметром 24 сантиметра. Дно формы застелила пекарской бумагой. Тесто равномерно распределяю по всей окружности формы. Шведский миндальный торт состоит из двух коржей, и вот таким же образом буду выпекать второй корж. Пока выпекаются коржи, приготовим заварной крем. Заварной крем на основе желтков. В сотейник отправляю 100 грамм сахара, 40 грамм кукурузного крахмала, 450 миллилитров молока, щепотка соли, 140 грамм желтков. Все хорошо перемешиваю. Заварную основу процеживаю через сито и ставлю на плиту. Заварные крема на основе яиц я рекомендую процеживать. При варке крем тогда получается однородный, без единого комочка. В состав крема входит жирное молоко, процент жирности 3,8. Также можно использовать при приготовлении этого крема жирные сливки. Крем закипел, провариваю 2 минуты и отключаю плиту. Приготовленный крем получается однородный, глянцевый, хорошо держит форму. При остывании крем становится еще гуще. Крем готов. В приготовленный крем добавляю пару капель эссенции горького миндаля.
Для того, чтобы во время остывания на креме не образовалась корочка, я его прикрываю пищевой пленкой. Накрываю в контакт плотненько. Коржи готовы, я их выпекала ровно 45 минут при температуре 170 градусов. Испеченным коржам нужно будет дать отлежаться в течение 2 часов. Коржи должны хорошенько остыть, хотя первый корж уже остыл. Дадим остыть теперь второму коржу. Торт буду украшать обжаренными лепестками миндаля. Миндаль обжариваю на сухой сковороде и на умеренной температуре, так как листочки при высокой температуре начинают очень быстро подгорать. Орехи обжариваю до легкого золотистого цвета. Заварной крем остыл. В миску добавляю 200 грамм размягченного сливочного масла. При приготовлении этого крема продукты должны быть одной температуры. Сливочное масло взбиваю до бела. Взбитое масло буду постепенно добавлять в заварную основу. И теперь продолжаем взбивать до получения пышного нежного крема. Приготовленному крему нужно будет дать еще застыть. Отправляю его в холодильник приблизительно на 30 минут. Собираю торт на плоское блюдо, наношу небольшое количество крема. Выкладываю первый корж. На корж выкладываю половину крема. Крем разравниваю по всему коржу. Накрываю вторым коржом. Выкладываю оставшийся крем и распределяю его сверху и по бокам. Верх и бока торта обсыпаю обжаренными лепестками миндаля. Перед подачей отправляю торт в холодильник приблизительно на 6 часов. Шведский миндальный торт готов. Я его охлаждала около 8 часов в холодильнике. И теперь давайте посмотрим, как он выглядит в разрезе.
Вот такой тортик у нас получился. Этот торт можно купить в магазине Икеа, но домашняя версия мне больше по вкусу. Посмотрите, здесь тонкие коржи, очень много крема, сверху хрустящие лепестки миндаля. Торт получается в меру сладкий, с ярко выраженным ореховым ароматом. Такой торт смело можно подавать на праздничный стол. Гости обязательно оценят вкус торта. Непременно приготовьте и вы. На сегодня все. Всем пока и до следующих встреч в новом видео.